Цветаевский костер. Первый в Санкт-Петербурге Цветаевский костер для 197-й школы. История Цветаевских костров 26 лет. Именно столько лет тому назад небольшая группа москвичей приехала в город Тарусу в первое воскресенье октября для того, чтобы вспомнить о Марине Ивановне, почитать ее стихи, но оказались они у закрытых дверей. День был прескверный, плохая погода, люди были расстроены, расходиться не хотелось, и тогда решили пойти на берег Оки, туда, где при Марине Ивановне косили траву на сено, развести костер, погреться. Так и сделали. Развели костер, погрелись, настроение улучшилось, стали говорить о Марине Ивановне, почитали стихи, попели песни на ее стихи и решили, что каждое воскресенье, каждый год в первое воскресенье октября зажигать Цветаевский костер. Наш Цветаевский костер в Санкт-Петербурге будет зажжен от уголька костра, который я привезла из сказочного Шварцвальда. Вот этот вот уголек сейчас находится в маленькой шкатулочке. И шкатулочку я передам тому классу, который будет продолжать традицию зажигать цветаевские костры в 197-й школе. В Шварцвальде, в городе Лёрих, в Германии, живет удивительная женщина Лилия Фогельза. Для этой женщины жизнь Марины Ивановны Цветаевой, ее поэзия стали путеводной звездой. Именно она 12 лет тому назад в Германии, в городе Лёрих, зажгла Цветаевский костер. И в этом году я была приглашена на этот костер и привезла вам вот этот вот уголек. Лилия Фогельзанг прислала приветственные слова. Я сейчас зачитаю. Она вложила в эти слова много любви, много труда. Она очень долгие годы живет в Германии, поэтому трудно ей изъясняться уже на русском языке. Но вот то, что она написала, послушайте, пожалуйста. Итак, Лёрих, Германия, ноябрь 2012 года. Дорогие друзья, настало время, когда сообщения о Цветаевских кострах появляются на официальном сайте Министерства культуры Российской Федерации. А ведь это ново. Если до 2000 года было только 3 точки на планете, где Марину Цветаеву праздновали на природе у огня, это была Тарусса, Вашингтон и наш шварцвальдский Цветаевский костер, то в 2002 году костры вспыхнули сразу в 25 городах на разных континентах планеты Земля. Как свидетель начальных лет явления, имя которому Цветаевские костры, могу сказать, что никто тогда не воспринимал всерьез начавшееся движение и не предполагал, что этот мирный поэтический огонь обретет такую силу и будет греть цветаевцев всей планеты. Удивительное явление Цветаевских костров, как выражение свободы и безмерности поэтической стихии, получило новый горячий импульс в этом году, в год юбилея 120-летия поэта Марины Цветаевой. Скажу честно, что сегодня, пожалуй, неизвестно, сколько же совершенно точно таких цветаевских костров, но уже 35 уже есть, это точно. О нескольких первых этого 2012 года хочу сказать вам, собравшимся сегодня в Петербурге. Сообщение из Башкирии. Редакция «Белеевские известия» совместно с отделом культуры администрации решили провести первый Цветаевский костер на башкирской земле. И состоялся он 7 октября в 14:00 у памятника Марины Цветаевой в селе Усень-Ивановском. Здесь был заложен рябиновый парк, и, может быть, это уже новая традиция. А вот письмо мне из Новосибирска. Сердечный привет из Сибири. Свершилось. 7 октября и у нас в Сибири загорелся Цветаевский костер. Нам повезло. С погодой было прохладно, но солнечно. Около 300 новосибирцев пришли на костер. Все гости получили эмблемы, значки первого новосибирского костра. Почтили минутой молчания память ушедших цветаевцев. В нашем поэтическом празднике принимали участие и молодежь, и представители разных поколений, пели песни, романсы, читали стихи Марины. И
посвященный ее творчеству. Долго не хотелось расходиться участникам костра в Германии. В Лейпциге прошел впервые поэтический праздник «Костер Марины Цветаевой». Цветаевские строки прозвучали у горящего костра и в небольшой аудитории в исполнении актеров и поэтов Содружества «Бутерброд». Из Финляндии, из города Ювяскуля, сообщают о первом поэтическом празднике во имя Цветаевой для студентов «Наш волшебный фонарь». Так назвали они свой праздник. Состоялся. Слушали стихи Цветаевой, а также отрывки из флорентийских ночей в исполнении театральной группы «Артмастер». Надеюсь, что наш костер-фонарь теперь будет гореть, пишет Алексей Лобский. А вот в Одессе уже несколько лет проводился фестиваль «Цветаевская осень» с проведением поэтического конкурса. Но именно в этом году решено было провести настоящий цветаевский костюм. И место-то какое для цветаевского огня определили. Площадка на центральной аллее возле фонтана в Аркадии. С пожеланием хорошего праздника, с радостью, что начался он от нашего на Тюлингенберг. Лилия Фогельсанг, основательница традиции цветаевских костров в Европе, а также Марина Зарецкая и Алена Агатова. Марина Зарецкая и Алена Агатова – это две поэтессы, которые живут в Кёльне. Вот такие приветственные слова поступили в адрес вас всех здесь собравшихся. Действительно, это историческое событие. Я очень рада, что традицию цветаевских костров будет иметь именно 197-я школа. Ребята, вы получаете в руки традицию, которой нет ни одной школы Санкт-Петербурга. Это очень почетно. Зажигать мы будем цветаевский костер чисто символически. Вы увидите свечи, зажженные в память о Марине Ивановне Цветаевой. Но посмотрите, пожалуйста, мы все с вами сидим как бы в кружке. И каждый из вас может представить костер, который горит между нами, между теми, кто будет выступать, и вами, которые сидят в зале. А во-вторых, каждый из вас может в душе своей почувствовать искорку теплоты. И вот если эти искорки теплоты мы с вами соединим, то получится костер нашей теплоты. И этот костер не будет обжигающий, он будет согревать нас и в то же время объединять. Вот. Сейчас вы услышите фрагмент произведения Эдварда Грига «Одинокий странник». Почему именно Григ? Да потому что Марина Ивановна любила этого композитора. Почему одинокий? Потому что, если следовать словам Иосифа Бродского, чем больше поэт, тем больше его одиночество. Марина родилась 26 сентября по старому стилю, 8 октября по новому стилю 1892 года в Москве.
в семье профессора Московского университета Ивана Цветаева, основателя музея изобразительных искусств. Ему шел 46-й год, когда родилась Марина, а ее матери, Марии Александровне Цветаевой, урожденной Мэй, было 25 лет. Мария Мэй свободно владела 4 иностранными языками, была страстным любителем музыки и прекрасной пианисткой, интересовалась медициной и работала сестрой милосердия в Иверской общине. Ожидая первенца, Мария мечтала о сыне, которого уже мысленно назвала в честь своего отца, Александра, но родилась дочь, Марина, Муся. Красной кистью рябина зажглась, падали листья, я родилась. Спорили сотни колоколов, день был субботний, Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть жаркой рябины горькую кисть. Душа и имя. Пока огнями смеется вал, душа не уснет. Но имя не иное, морское, морское. В движении вальса под нежный вздох забыть не могу тоску. Мечты иные будут. Морские, морские. Зовет, поет огнями, манящий зал, поет и зовет, сверкая. Душу не минута. Морская, морская. Марина росла, как растет молодой дурак. Она с первых лет жизни по народной пословице хватала с неба звезды. Мама Мусю не могла кормить, ей взяли кормилицу. Мусина кормилица была цыганка, нрав у нее был крутой. Через 2 года появилась вторая дочь, назвали Анастасия, Ася. Марина и Ася в детстве и юности были очень дружны друг с другом. Часто они читали Марине стихи в унисон. Кроме 2 девочек, в семье было еще 2 детей. От первого брака Ивана Цветаева, сводный брат Андрей, который был на 2 года старше Марины, и сестра Лера, которая была на 10 лет старше Марины. Марина, Ася и Андрей бывало дрались. Был драк, каждый из них имел свою специальность. Андрюша щипался, Муся кусалась, а Ася царапалась. Муся хвасталась умением, недоступными Андрюше и Асе. Складывать язык трубочкой, шевелить ушами и разводить веером и двигать по желанию пальцами на ногах. Мама учила Мусю музыке с 6 или 5 лет. Рука большая, способности же были. Праздник для мамы, страстного музыканта и прекрасной пианистки. Детство девочек было полно музыки. У себя на антресолях они засыпали под мамину музыку, доносившуюся снизу, из зала, игру блестящую и полную музыкальной страсти. Всю классику они, выросшие, узнавали как мамину. Бетховен, Моцарт, Гайд, Шуман, Шопен, Гриб. Под их звуки они уходили в сон. Не для меня идет.
Мать была строга с девочками, вспыльчива, кричала, читала нотации, ненавидела ложь, требовала мужества, но никогда не выставала против нее. Оттого, что обе они были в нее и понимали ее с полуслова, они ее страстно любили. Именно жар был в их отношениях с матерью, и его, хоть отец был к ним всегда добр, не было в отношениях к отцу. Отец был скорее дед, шутливый, ласковый, недалекий. С матерью же общение было самое тесное, хотя они жили в отдалении. Она внизу, они дети на антресоле. Она постоянно читала им вслух, забирая их вниз к себе от гувернантки, то француженки, то немки. Зимними вечерами девочки любили прилечь возле мамы, на ее постели, в тихой спальне, в час, когда угасали звуки дня, и дом еще не ожил, вечер. Под меховой шубой в нижних комнатах было холодно. Они лежали втроем, говоря, о чем вздумается, пока не приходил сон. С ним засыпал черный кот Вася, и когда в общем тепле и уюте его кто-нибудь трогал, он промурлыкивал одно и то же. Они это переводили «курлык». От него и все их сонные короткие вечера стали зваться «делать курлык». Он нарушался приходом папы, ожиданием вечера, ужина. Детство, молчание дома большого, страшный колдунья, оскаленный клык. Детство, одно непонятное слово, милое слово курлык. Вдруг, беспричинно, в парадной столовой чопорной гости покажешь язык, и задрожишь, и заплачешь под слово, глупое слово курлык. Бедная фрёйлин в накидке лиловой, шею до боли стянувший башлык, все возникает под милое слово, детское слово курлык. Наследниками дома, куда второй жена вошла Мария Мэй, и которые очень любили Марина и Ася, были Лера и Андрюша. Дом находился в трехпрудном переулке между Тверской и Тронной. Он был одноэтажный, деревянный, крашенный коричневой краской, с 7 высокими окнами, воротами, над которыми склонялся серебристый тополь, и калиткой с кольцом. Двор перед домом был немощенный, летом зеленый. Мостки вели к полосатому, красному с белым, парадному. Над ним шли антресоли. Чьи сны еще не пробудны, чьи движения еще тихи, переулок, сходи трехлунно, если любишь мои стихи. О, как солнечно и как звездно начать жизненный первый том. Умоляю, пока не поздно, приходи посмотреть наш дом. Будет скоро тут мир погублен, погляди на него тайком, пока тополь еще не срублен и не продан еще наш дом. Этот тополь, под ним ютятся наши детские вечера. Этот тополь среди акаций, цвета пепла и серебра. Этот мир невозвратно чудный ты застанешь еще. Спеши в переулок, сходи трехпрудно в эту душу моей души. Иногда мама с Лерой пели дуэтом. У Леры был высокий голос, а у мамы низкий. Мама часто пела под гитару песню, которую вы сейчас услышите. Для меня идет весна, не для меня луна разольется, а в сердце девичье забьется с восторгом чувств не для меня. Там в сердце девичье забьется с восторгом чувств не для меня. Летом семья Цветаевых жила на даче под Тарусой. Дачу снимали у города много лет подряд. Простой серый дощатый дом под ржавой железной крышей. Лесенка с нижнего балкона сходила прямо в сирень. Столбы качели, старая скамья под огромной ивой еле видна, так густо кругом. В высокой передней
грядки, за ними малина, смородина и крыжовник. За домом крокетная площадка, внизу под дачей пески, ока, луг. Позади дачи большая дорога, молодым песком выходит в поле. Полноценнее, счастливее детства, чем наше в Тарусе, я не знаю и не могу вообразить, писала Анастасия Цветаева. Волшебство немецкой феерии, темный вальс, немецкий и простой, и луга, покинутой России, зацвели куриной слепотой. Милый луг, тебя мы так любили, с золотой тропинкой в реки. Меж стволов снуют автомобили, золотые майские юги. Золотые деньги, где уголки потайные, где в луга заливные синяки? Старые липы в цвету, взрослому миру презрение, и на жаровне варенье в старом саду. К небу плывут облака, лентой холмы огибая, тихая, голубая, плещет пока. Детство верни нам, верни все разноцветные бусы, маленькой, мирной Тарусы. Бежит. Все у Боженьки сердце. Для Бога ни любви, ни даров, ни хвалы. Ах, золотая дорога, по бокам молодые стволы. Что мне трепет архангельских крыльев, мой утраченный рай в уголке, где вереницу плыли золотые плоты по оке. Пусть крыжовник не зрелый, не сладкий, без конца шелухи под кустом, крупные буквы в тетрадке, поцелуй без счета потом. Ни в молитве, ни в песне, ни в гимне я забвения найти не могу. Раннее детство верни мне и березки на тихом лугу. Бежит тропинка с бугорка, как бы под детскими ногами. Все так же сонными лугами лениво движется ока. Колокола звонят в тени, спешат удары за ударом, и все поют о добром старом, о детском времени они. О, дни, где утро было рай, и полдень рай, и все закаты, где были шпагами лопаты и замком царственный сарай. Куда ушли? В какую даль вы? Что между нами пролегло? Все так же сонно, тяжело качаются на клумбах мальвы. В светлом платьице, давно знакомым, улыбнулась я себе из темноты. Старый сад шумит за старым домом. Почему не маленькие мы? Почернела дождевая катка, веселя на рубчатой коре. Заросла крокетная площадка, заросли тропинки на дворе. Не целуй, скажу тебе как другу, целовать не надо у оки. Почему по скошенному лугу не помчаться на перегонки? Мы вдвоем, но милый, нелегко мне, невозвратное меня зовет. За окой стучать в каменоломне, по оке минувшее плывет. Вечер тих, не надо поцелуя. Уж на клумбе задремал легкой, только клумбу пестрые люблю я и каменоломню над окой. Осенью 1902 года мама девочек заболела чехоткой. Марине исполнилось 10 лет, Асе 8. Уехали из Москвы в Италию, потом была Швейцария, Германия, Крым. Через 4 года вернулись в Тарусу. 5 июля 1906 года Мария Цветаева скончалась. Она скончалась тихо, уснула и не проснулась. Была осень 1906 года. Марине минуло 14,
Асе 12. В 16 лет ради курса лекций по старофранцузской литературе в Сорбонне Марина решила самостоятельно отправиться в Париж. Звенят, поют, забвению мешая, моей душе слова. 15 лет. О, для чего я выросла большая? Спасения нет. Еще вчера в зеленые березки я убегала вольная с утра. Еще вчера шалила без прически. Еще вчера весенний звон с далеких колоколен не говорил: побегай, голяк. И каждый крик шалуни был позволен, и каждый шаг. Что впереди? Какая неудача! Во всем обман! И во всем запрет. Так с милым детством я прощалась, плача. В 15 лет. Ошибка. Когда снежинка, что легко летает, как звездочки упавшие скользя, берешь руку, она слезинка тает. Возвратить воздушность ей нельзя. Когда, пленясь прозрачностью медузы, коснемся мы ее капризом губ, она, как пленник, заключенный в узы, вдруг побледнеет и погибнет вдруг. Когда хотим мы в мотыльках скитальцах видать не грезу, а земную быль, где их наряд? От них на наших пальцах одна зарой раскрашенная пыль. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою держать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Нельзя тому, что было, пусть узыкой сказать, говоря безумством, идей. Твоя любовь была такой ошибкой, безлюбимый гид, чародей. Это стихотворение было посвящено Элису, Льву Львовичу Гулянскому, который сделал Марине предложение. Идешь, на меня похожий, глаза устремляя вниз. Я тоже была прохожей. Прохожий, остановись. Прочти. Слепоты куриной маков, набрав букет, что звали меня Мариной, сколько мне было лет. Не думай, что здесь могила, что я появлюсь грозя. Я слишком сама любила смеяться, когда нельзя, и кровь приливала к коже, и кудри мои велись. Я тоже была прохожей. Прохожей, остановись, сорви себе стебель дикий, и ягоду ему вслед. Кладбищенской земляники крупнее и слаще нет. Но только не стой угрюмо, голову опустив на грудь. Легко обо мне подумай, легко обо мне забудь, как луч тебя освещает. Ты весь в золотой пыли, и пусть тебя не смущает мой голос из-под земли. Знакомство Марии с Сергеем Фроном случилось у Макса Волошина в Коктебеле летом 1911 года. «Макс, я выйду замуж за того, кто угадает, какой мой любимый камень», сказала как-то Марина своему другу Максимилиану Волошину на пляже в Коктебеле. Цветаева давно слыла в своем окружении выражений, предсказательницы, предвещая будущее, так же спонтанно, как и свои стихи, много и точно. Казалось, и свою судьбу она знает наперед. Сергей в первый же день знакомства подарил Марине венесуэльскую сердоликовую бусину, которую та хранила до конца своих дней. Данное Волошину обещание сбылось. По приезде домой Марина и Сергей обвенчались. В этом году исполняется 100 лет со дня венчания Марины и Сергея. Ждут нас пыльные дороги, шалаши на час, и звериные берлоги, и старинные чертоги. Милый, милый, мы как боги, целый мир для нас. Всюду дома мы на свете, все зовя своим, в шалаше, где чинят сети, на сияющем паркете. Милый, милый, мы как дети, целый мир двоим. Солнце жжет на север с юга,
или на луну. Им очаг и бремя плуга, нам простор и зелень луга. Милый, милый, друг у друга мы навек в плену. Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызываю сон. Что-то было, чья победа, кто побежден, кто побежден. Все передумываю снова, всем переучиваюсь вновь. В том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была любовь. Кто был охотник, кто добыча, все дьявольски наоборот. Что полем длительно мурлыча сибирский кот, сибирский кот. Извините, пожалуйста, простите. Все в том поединке своей воли, тот, в чьей руке был только мяч, чье сердце ваше ли, мое ли, чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь, летело вскачь. И все-таки, что ж это было, чего так хочется и жаль, так и не знаю, победила ли, так и не знаю, победила ли, побеждена. Мне хотелось бы жить с вами в маленьком городе, где вечные сумерки и вечные колокола, и в маленькой деревенской гостинице тонкий звон старинных часов, как капельки времени, и иногда по вечерам из какой-нибудь мансарды флейта, и сам флейтист в окне, и большие тюльпаны на окнах. И, может быть, вы бы даже меня любили. В огромной комнате огромная изразцовая печка. На каждом изразце роза, сердце, корабль. А в единственном окне снег, снег, снег. Вы бы лежали, каким я вас люблю, ленивый, равнодушный, беспечный, изредка резкий треск спички, папироса горит и гаснет, и долго-долго дрожит на ее краю серым коротким столбиком пепел. Вам даже лень его встряхивать, и вся папироса летит в огонь. Солнцем жилки налиты не кровью, но руки, коричневой уже. Я одна с моей большой любовью к собственной моей душе. Жду кузнечика, считаю тостом, стебелек, срываю и жую. Странно чувство, так сильно и так просто. Мимолетной жизни
горячую кровь и за холодную воду. Благодарю за любовь, благодарю за погоду. Золото моих волос тихо переходит в седость. Не жалейте, все сбылось, все в груди сплелось и спелось. Спелось, как вся даль сплелась в стонущей трубе окраины. Господи, душа сбылась, умысел твой самый тайный. Это стихотворение написано в 1922 году. Именно в этом году Марина эмигрирует из России и вернется обратно с сыном в 1939 году вслед за мужем и дочерью Ариадной. Она единственная из всей семьи отчетливо представляла себе, что ждет ее в советской России. Но Цветаева не отделяла свою судьбу от судьбы мужа. В России вместе они пробыли совсем недолго. Через 3 месяца арестовали Ариадну, через полгода Сергея Яковлевича. В самом начале Великой Отечественной войны Цветаева была эвакуирована вместе с другими литераторами в глухую Елабу на реке Кама, где она и нашла свой последний приют. Марина ушла из жизни 31 августа, когда никого не было дома. На кухне остались сковородка с жареной рыбой для сына и 3 письма. Письмо сыну Георгию. Мурлыков, прости меня, но дальше было бы хуже. Я тяжело больна, это уже не я. Люблю тебя безумно. Пойми, что больше я не могла жить. Передай папе и Але, если увидишь, что любила их до последней минуты, и объясни, что попала в тупик. Похоронили Марину Цветаеву 2 сентября 1941 года на городском Петропавловском кладбище. В октябре 1960 года Анастасия Ивановна Цветаева безуспешно искала могилу сестры и, не найдя, в южной части кладбища, где хоронили в 41-м, установила крест. В 1970 году крест заменили гранитным надгробием, а в 1990-м эту могилу осветила церковь. Случилось это так. С благословения патриарха всея Руси Алексия II в церкви Покрова Божьей Матери города Елабуги владыка Казанский и Татарстанский Анастасий отпел рабу Божию Марину. Каждый год 31 августа, в день памяти поэта, настоятель этой церкви, отец Сергий, служит панихиду по Марине Цветаевой. Марина ушла из жизни 31 августа 1941 года, а ее муж был расстрелян 16 августа того же года в Москве. Ему было 47 лет, ей 48. Марина – единственная женщина, которой Священный Синод простил самоубийство из-за ее великого таланта. Бродский сказал о ней: чем лучше поэт, тем страшнее его одиночество. Пора снимать янтарь, пора менять словарь, пора гасить фонарь над дверью. Сейчас я прочту вам последнее стихотворение Марины Ивановны Цветаевой, которое она написала 6 марта 1941 года. Но прежде я должна познакомить вас со стихотворением Арсения Тарковского, которому, собственно, Марина и ответила своим последним стихотворением. Эпиграф. Смоляной да соляной твой славянск родной, надоело быть одной, посиди со мной. Стол накрыт на 6, розы да хрусталь, а среди гостей моих горе да печаль. И со мною мой отец, и со мною брат, час проходит, наконец у дверей стучат. Как 12 лет назад холодна рука, и немодные шумят синие шелка, и стекло поет из тьмы, и звенит стекло, как тебя любили мы, столько лет прошло. Улыбнется мне отец, брат нальет вина, даст мне руку,
без колец, скажет мне она. Каблучки мои в пыли, выцвела коса, и звучат из-под земли наши голоса. Итак, последнее стихотворение Марины Ивановны. Я стол накрыл на 6. Все повторяю первый стих, и все переправляю слово. Я стол накрыл на 6. Ты одного забыл, 7-го. Не весело вам в 6, на лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7-го позабыть 7-ю? Не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный. Печально им, печален сам непозванная, всех печальней. Не весело и не светло. Ах, не едите и не пьете. Как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты сам с женой, отец и мать есть 7, раз я на свете. Ты стол накрыл на 6, но 6 мир не вымер. Чем пугалом среди живых быть призраком хочу, с твоими, своими, робкая, как вор. О, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь, незваная, 7, раз опрокинула стакан. И все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран, со скатерти на половице. И гроба нет, разлуки нет. Стол расколдован, дом раздужен, как смерть на свадебный обед. Я — жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни брат, ни сын, ни муж, ни друг. И все же укоряю. Ты, стол накрывший на 6 душ, меня не посадивший с краю.
Спасибо ей большое, что Марине Ивановне Цветаевой хочется подарить ей одну из лучших книг вообще о жизни Цветаевой. Литература века. Спасибо вам. Воплощение замысел Галины Васильевны в жизни ее же ученицы, ученицы нашей школы 11 Б класса. Галина Васильевна, представьте, пожалуйста, все девушки. Марина Василевская. Варвара Фурман. Татьяна Петровна. Последнее, что мы хотим вам сказать, мы хотим объяснить, где мы находимся, да, представить вам хозяйку этого пространства. Пожалуйста, вам. Когда вы присядете, я прежде всего хочу поблагодарить Татьяну Петровну, Галину Васильевну, девочек за прекрасный вечер, посвященный памяти Марины Ивановны. Меня зовут Анна Михайловна, я администратор этого центра. Некоторые у нас, может быть, кто-то был, а вот большинство к нам пришли впервые. Этот центр от нашего храма всех скорбящих радость. Культурно-просветительский центр называется «Лестница». Это необычное слово, в переводе со старославянского означает «лестница». Это лестница, которая символизирует наше восхождение в пути духовного совершенствования. Ну, кто-то уже сделает шаги. Спасибо большое. В нашем центре проводится очень много интересных мероприятий. У нас есть сайт, его можно посмотреть. Я хочу сказать, что костер памяти Марины Ивановны вы прекрасно провели, но костер памяти это костер памяти в наших сердцах. И в нашем центре поминали Марину Ивановну Цветаеву. У нас прошло 2 поэтических вечера. Но, к сожалению, девочки не смогли на них побывать. В нашем центре работает молодежная студия художественных слов Амана Воскресенского. Ну вот 2-й вечер был в записи, и я думаю, вот если будет желание, Светлана Борисовна покажет то, как наши ребята читают. Там, кстати, там только одно стихотворение из тех, что вы прочли, и вы увидите глубину Марины Ивановны, это целый мир. Там совершенно другие стихи, может быть, вы их не знаете, из цикла «Ученик», «Письменный стол». Я еще только хотела одно слово сказать, немножко поправить то, что сказали девочки, когда говорили о трагическом уходе Марины Ивановны. Но представляете, человек, она сиротела в вашем возрасте. Она потеряла маму, ей было 14 лет. Потом было много в ее жизни и счастья, и горе, и потери близких, и голод, и нищета. Ну, вот вашему поколению это мало понятно, нашему немножко чуть-чуть побольше, это понятно. Марину Ивановну не испугала бы никакая нищета, ни даже возможность работы посудомойкой. Ей разрешили только это. Чистополе. Дело в том, что есть много, ее простили не только за ее талант, дело в том, что есть данные о том, что Марину Ивановну довели до самоубийства, а может быть это даже было прямое убийство. До сих пор не рассекречены архивы КГБ, ФСБ. И эти документы до сих пор лежат под спудом. И записки ее не лежали на столе. Там очень много, есть много интересных материалов. То есть было разрешено ее отпеть и простить самоубийство, потому что, скорее всего, это было доведение до самоубийства. Она спасала других людей уходом из жизни, а это то, что называют в христианстве положить жизнь за други своя. Вы вошли в наш центр, и вы видели необычные, наверное, материалы военные. Дело в том, что в нашем центре есть 2 музея, один посвященный обороне Ленинграда и войне на Невском пятачке, обороне Невского пятачка. Вы обратили внимание, что у нас необычные старинные балки. Дом действительно очень старый. Он восходит к временам, ну, по документам он начала 19 века, может быть, он даже 18 века. Во всяком случае, он построен
первый этаж XVIII века. Здесь когда-то было имение Натальи Алексеевны, сестры Петра I, а здесь был приют для подкидышей, где можно было положить малыша анонимно, и это обычно были незаконно рожденные дети, и дети воспитывались, получали прекрасное образование и воспитание. Про Наталью Алексеевну вы, наверное, знаете одно, что она была основательницей первого театра в Петербурге. Он был недалеко, здесь, на Захарова. Так что вот и мы, и вы продолжаете традиции сестры Петра I. Человека, который сделал очень много для развития культуры нашей страны. Но я думаю, что потом вы придете к нам на экскурсии, и на эту экскурсию, на экскурсию по истории этого замечательного места, которое восстановил наш настоятель, отец Вячеслав Харин. Человек очень яркий, образованный. Батюшка приходил к нам в школу. Приходил, да, мы вот вы имели случай с ним познакомиться. У нас проводятся интересные музыкальные вечера. Вы можете услышать историю не школьную здесь, историю нашего города тоже не школьную. Обращайте внимание на то, что у нас написано. Приходите к нам на экскурсии. И давайте дружить дальше. Мы очень надеемся на наше сотрудничество.